Всем привет! Это уже 3-я серия. Мы уже в большой глубине леса. Угу. Вот тут еще что-то. Версавия уже купаться хочет. Вот в этом. Да, вот этом. Вот. Короче, это еще мы, то есть, идем только в лес, а потом через там 10-15 минут мы, наверное, уже домой свернем. Ну, не домой, а к машине, где мы ее поставили. Там, короче, только, ну, я уже говорил еще в первой серии. Я это уже говорил. И тут еще дерево. Блин, мне кажется, я каждое дерево вам показываю. Там аж накрыло ее. Еще один раз кто-то валил. Не знаю, кто это. Там еще в свет какой-то залетел, не знаю. О, смотрите, мох. Я нашел мох. Прикольный мох я нашел. Не трогай грязно. Смотрите, я еще нашел одно большое дерево. Короче, у нее одна ветка сломалась. Ремонтировать надо. И одна такая очень большая, короче. Вот это знаешь, как Версавия тяжело. Я банан, всем привет. Мам, всем привет. Пойдем. Мы панку ваи. Мы где? Мы в лесу. Тут, кстати, еще Пойдем, дочь, пойдем. Дырка еще увеличилась. То она увеличивается, то она уменьшается, да, Версавия? Давай быстрее. Вот, смотрите, тут еще так красиво тут еще. Папа идет. Папа. Короче. По лесу надо ходить не в таких вещах, это точно. Ну вот тут вот уже возвращаемся. Вот тут вот еще что-то тут. Ой, я думал, что говно. А я думал, что говно это земля обычная. Вот. Там солнце, смотрите. Солнце. Прикольно. Нет. Стоп, пойдем до машины. Всем пока. Давай. Сейчас еще будет серия.